Ой, телефон не заряжается? Думаешь, надо же почистить его иголочкой, либо каким-нибудь интересным предметом, например, пальцем, а? Сначала все было окей, почистили разъем иголочкой, и потом все сломалось. Почему же такое произошло? Как удивительно. Там открытая контактная группа. Если мы не умеем ковырять и не знаем, куда можно давить, куда нельзя, то, конечно же, это может привести к определенным проблемам. Думаю, что подумаешь, взял там иголочку, какую-нибудь штучку, дрючку, ковырнул, и будь что будет. Вот и получается. Не рекомендую самостоятельно пытаться что-то исправить. Вы можете просто заглянуть к нам в сервисный центр. Мы вот в дырки поелозить просто иголочкой, это мы сделаем бесплатно. Если сделать нормальную чистку, то это нужно взять микроскоп и посмотреть туда, в разъемчик. Использовать вот такую вот специальную хреновину для того, чтобы сделать антикоррозийное покрытие на контактах, чтобы они не окислялись и чтобы лучше был контакт. Проверить состояние вашего кабеля заряд и только после этого принимать решение, менять разъем, либо достаточно только чистки. Пишите в Fixus пакет, мы поможем.